В ночь на 9 апреля 1989 года советские власти разгоняют оппозиционный многодневный митинг в Тбилиси. Разгоняют жестоко, погибает 21 человек, сотни получают увечья. 10 апреля Анатолия Собчака избирают народным депутатом СССР. Он получил большинство голосов в 47-м округе Ленинграда. В тот же день он слышит сообщения по радио о тбилисских событиях. Когда Собчак вступает в должность, то почти сразу возглавляет депутатскую комиссию по расследованию обстоятельств в Тбилиси. Комиссия Собчака опрашивает сотни свидетелей, включая членов Политбюро. В ходе расследования выясняется, что приказ на разгон митингующих был отдан устно, а совещание рабочей группы правительства, обсуждавшей митинг, не протоколировалось. По данным комиссии, армия и милиция начали вытеснять протестующих с площади, но почти все выходы были перекрыты баррикадами. Возникли паника и давка. Вытеснение длилось всего 16 минут. Использовались отравляющие вещества, резиновые дубинки и пехотные лопатки. Но большинство людей погибли в результате давки. Анатолий Собчак открыто называет это расправой. В те годы такое заявление мгновенно становится политической сенсацией. Позже, в 2004 году, Анатолию Собчаку поставят за это памятник в Тбилиси. Он стоит там и сегодня. Парламентской комиссии по расследованию событий 9 апреля 1989 года в Тбилиси, когда утверждали, как и все другие члены Политбюро, что никакого заседания Политбюро по принятию решения о направлении войск не было. Или на февральском пленуме, когда вы утверждали прямо противоположное. Анатолий Собчак вошел в историю как один из деятелей 90-х годов. За ним носил чемоданы Путин. Под его руководством писал диссертацию Медведев. Собчак был убежденным демократом, профессиональным юристом, адвокатом и одним из основных авторов Конституции. Сегодня поговорим о его вкладе в российскую политику. Родился Анатолий Александрович Собчак 10 августа 1937 года. Детство его прошло в Узбекистане, куда отца, железнодорожного инженера, перевели по службе. Мать была бухгалтером. Бабушка по отцовской линии была чешкой, происходившей из буржуазного рода Моравии. Когда она умирала, позвала к себе Анатолия и попросила пообещать две вещи – никогда не заниматься политикой и не играть в казино. Про политику маленький Анатолий ничего не знал, поэтому ничего не ответил на первое, но пообещал не играть в казино. Про Санкт-Петербург, город, с которым теперь Собчак плотно ассоциируется, мальчик знал лишь из рассказов жившего по соседству эвакуированного ленинградского профессора, который постоянно говорил о чудесной северной столице. Поэтому Анатолий Собчак решил непременно поступить в ленинградский вуз. К тому же девушка, которая ему нравилась, уже училась в Ленинграде. Попасть сюда напрямую из провинции было сложно даже отличнику, поэтому Собчак поступил в Ташкентский университет на юрфак, где учился на пятерке целый год, а затем попросил о переводе в Ленинград. Ту девушку, кстати, он нашел. Ее зовут Нонна Гандзюк. В 1959 году она стала первой женой Анатолия Собчака и родила ему дочь Марию, которая, кстати, в дальнейшем стала юристом и теперь работает адвокатом, специализируясь на уголовном праве. В университете Собчак прекрасно зарекомендовал себя, получал ленинскую стипендию и проникался духом хрущевской оттепели. Затем его, как было принято по распределению, направили работать в провинцию, в Ставропольский край, где Собчак получил опыт реальной адвокатской практики. Дальнейшая карьера складывалась типично для советского преподавателя и ученого. В 1982 году он стал доктором юридических наук, в 1985 году заведующим кафедрой хозяйственного права в ЛГУ. Тогда же он был научным руководителем кандидатской диссертации Дмитрия Медведева. К тому времени Собчак уже развелся с Нонной и женился на Людмиле Нарусовой. В 1981 году у них родилась дочь Ксения. Анатолий Собчак был сторонником постепенной либерализации политического режима в СССР. Поэтому, когда к власти пришел Михаил Горбачев, Собчак полностью поддержал его курс. Возвращение Андрея Сахарова из ссылки, вывод войск из Афганистана, ослабление цензуры. Происходящее настолько понравилось Собчаку, что он даже решил вступить в КПСС в 1988 году. Как юрист он понимал, КПСС не просто какая-то партия, она само государство. И если он хочет
поддержать государственные реформы, ему нужен партбилет. Анатолий Собчак считал, что преобразование в советском обществе возможно лишь через реформу КПСС. В июне 1988 года в СССР произошла судьбоносная 19-я партконференция. В стране учреждалась двухуровневая система органов представительно-законодательной власти – Съезд народных депутатов и Верховный Совет. Именно в первый и избрался Собчак. В депутаты его выдвинул один из доцентов. На дебатах в университете Анатолий Собчак набрал 75% голосов и вышел на окружное собрание. 10-минутной речи хватило Собчаку, чтобы расположить к себе заведомо недружественную аудиторию. Свои тезисы он начинал со слов «я мечтаю», позаимствовав их у Мартина Лютера Кинга. Так Собчак получил возможность регистрации на выборах. Развернулась активная кампания, причем безо всякого финансирования. Анатолия Собчака поддержал юридический факультет ЛГУ. Студенты расклеивали агитационные листовки по всему округу. Среди них, кстати, был и Дмитрий Медведев. А сам Собчак регулярно выступал со своей депутатской программой прямо у выхода со станции Василия-Островская. Место было подобрано крайне удачно. Там площадь, рядом университет, рынок, остановки наземного транспорта. В течение дня проходят десятки тысяч человек. Помогли и теледебаты во втором туре выборов. Но не все шло прям гладко. Образ Собчака в глазах избирателей регулярно пытались дискредитировать конкуренты. Обвиняли его в развратности, говорили, что пока он выступает на митингах, у него умирает жена в больнице, и даже обвиняли в том, что он пытался стерилизовать рабочий класс. Тем не менее, Собчак стал депутатом и сразу же приступил к делу, возглавив комиссию по расследованию тбилисских событий. Первый съезд народных депутатов открылся 25 мая 1989 года. Во дворце съездов, где ранее проходили собрания Компартии, теперь собрался первый парламент Советского Союза, избранный на альтернативной основе. Опыт профессионального адвоката позволил Собчаку стать одним из самых видных представителей нового парламента. Он мог уверенно, без бумажки, доносить свои мысли самым обычным языком, что выигрышно смотрелось на фоне номенклатурщиков старой закалки. К тому же Собчак выделялся даже внешним видом, выходил на трибуну в цветных и клетчатых пиджаках. Не применял популистскую риторику, выступал лаконично и по существу. На съезде Собчак вошел в состав Верховного Совета, а в Комитет по законодательству и правопорядку. Что каждый советский человек, независимо от принадлежности его к той или иной партии или его беспартийности, имеет право претендовать на любой государственный пост. В принципе. Именно поэтому я считаю, что надо внести в списки для тайного голосования на пост председателя Верховного Совета беспартийного товарища Оболенского. Будучи сторонником демократических преобразований, Собчак стал одним из координаторов межрегиональной депутатской группы, сокращенно МДГ, первой легальной парламентской оппозиции в СССР. Тогда же Анатолий Собчак познакомился с Борисом Ельциным, к которому относился скептически, как к представителю партийной номенклатуры. Так, впрочем, к Ельцину относился не один Собчак. Многие члены МДГ преимущественно были выходцами из академической среды и номенклатурщиков недолюбливали. В марте 90-го прошли выборы в Ленсовет 21-го созыва, и участники блока демократических сил получили абсолютное большинство. Но народные избранники никак не могли избрать себе председателя. В итоге решили на эту должность позвать Собчака, как авторитетного политика. Собчак согласился. Но он и представить себе не мог, на что соглашается. Ситуация, что в городе, что в стране, ухудшалась с каждым месяцем. Разруха была и на всех уровнях власти. Одной из причин такого положения было повсеместное двоевластие. В Ленинграде оно проявлялось в противостоянии демократического по составу Ленсовета с консервативным ленинградским обкомом. Да и сам Ленсовет больше походил на банку с пауками. 90% его депутатов не только не имели необходимой подготовки к политической деятельности, но никогда раньше не стремились заниматься ею профессионально. Каждый из них, по мнению Собчака, рассматривал работу в городском совете как продолжение митинга, где важно донести и отстоять свою точку зрения. А вот как вспоминает тот период другой общественный деятель Петербурга и ныне депутат Законодательного собрания города от партии «Яблоко» Борис Вишневский. Ближе к осени депутаты, пригласившие его в Ленсовет, уже называли это своей крупнейшей кадровой ошибкой. Впрочем, исправить ее они уже не могли. Авторитет Собчака в городе был непререкаем.
И новый председатель использовал его отнюдь не для того, чтобы убедить ленинградцев в значимости Совета. Депутаты очень быстро стали врагами, ставящими палки в колеса и мешающими принимать жизненно важные решения. Выходом из ситуации двоевластия стали выборы главы города. Выборы мэра Ленинграда прошли в один день с выборами президента. Анатолий Собчак фактически не проводил никаких агитационных мероприятий, а выборные деньги, полагавшиеся от государства на ведение кампании, так вообще подарил детскому дому. И лишь один раз за 2 дня до выборов выступил по телевидению в популярной тогда программе «Пятое колесо». И выиграл. Набрал 66% голосов. Одновременно на референдуме было принято решение о возвращении Ленинграду исторического названия Санкт-Петербург. Переименуют его уже после путча ГКЧП. Восстановить имя Святого Петра для нашего города – это восстановить историческую справедливость, это особый город. 19 августа в половину 4 утра министр обороны СССР Дмитрий Язов открывает большое совещание, где сообщает о болезни Горбачева и создании ГКЧП. Члены ГКЧП против политики перестройки, а также против преобразования СССР в союз суверенных государств. Они хотят вернуть страну к однопартийному тоталитарному режиму. В 6 утра информация об этом попадает в СМИ. После этого к горожанам обращается генерал-полковник Виктор Самсонов, которого ГКЧП назначил военным комендантом Ленинграда. Самсонов заявляет: в городе ввели чрезвычайное положение. Ельцин в экстренном порядке мобилизует своих сторонников в верхних эшелонах власти. Среди них и Анатолий Собчак. Он в Подмосковье. Днем ранее он готовился к подписанию нового союзного договора, которое было намечено на 20 августа. Теперь же вместе с президентом Борисом Ельциным Собчак составляет текст обращения к гражданам России. В 12:15 Ельцин зачитывает это обращение с танка Таманской дивизии перед парадной лестницей Белого дома. Это знаменитое «телевидение не дают, радио не дают, поэтому будем читать так». Прибыв в Ленинград, Собчак немедленно направляется в штаб генерала Самсонова и, как и члены Ленсовета, пытается убедить того не вводить войска в город без письменного приказа Язова. Собчак понимает, что тбилисские события развивались по тому же сценарию, когда военные на местах потом оказывались крайними, выполняя преступные приказы, отданные устно. Самсонов выходит на связь с Язовым и предлагает сформулировать письменный приказ и доставить его военной спецсвязью на самолете-истребителе в Ленинград. Язов на словах соглашается, но письменный приказ, конечно, так и не отправляет. В 4:30 открывается чрезвычайная сессия Ленсовета, где выступает Собчак. Сразу после он обращается к горожанам по телевидению. В своем обращении он призывает ленинградцев выйти 20 августа на Дворцовую площадь в знак протеста. Фамилии и должности членов ГКЧП Собчак произносит с приставкой «бывший», отмечая неконституционность их действий. В тот день ленинградское телевидение становится первым в СССР, кому удается выпустить в эфир передачу, направленную против ГКЧП. На следующий день, 20 августа, на Дворцовой площади собираются люди. 400 тысяч человек. Самый массовый митинг за всю историю города. Во время путча советская армия так и не вошла в город. Кровопролитие удалось предотвратить. За 3 дня путча в Ленинграде, благодаря в том числе и действиям Собчака, не пострадал ни один человек. 22 августа над Мариинским дворцом, где заседал Ленсовет, поднимается российский триколор. Во время забастовки, во время митинговой демонстрации обеспечить соблюдение абсолютного порядка, не дать провокаторам создать ситуацию для столкновения, сделать все, чтобы Ленинград продемонстрировал свою готовность борьбы за свободу, за демократию и сделать все, чтобы улица Ленинграда не обогрела кровь ленинградцев. Позже Собчак откажется от государственных наград за победу над ГКЧП, считая, что во внутренних конфликтах награждений представителей одной из сторон быть не должно. Путч провалился, но подписание нового союзного договора уже сорвано. Республиканские элиты начинают объявлять о независимости своих республик. Сразу после путча в августе 91-го о выходе из СССР заявляют Азербайджан, Узбекистан, Молдова, Украина, Беларусь и Киргизия. Уже скоро перед Собчаком, как перед мэром, встает новая задача – не допустить в Санкт-Петербурге голода. Ранее почти 80% поставок шли из Украины, Молдовы и Балтийских республик. А теперь, на фоне политического кризиса, они разорвали экономические связи.
Ельцин, Собчак и Гайдар понимают, грядущая зима для второй столицы, скорее всего, будет голодной. Санкт-Петербург оказывается в приоритете в плане федеральной поддержки, но государственный бюджет пуст. Рассчитывать на помощь не приходится. Используя связи и знакомства, Собчак договаривается о поставках гуманитарной помощи с лидерами западных стран. Анатолию Собчаку пришлось лично вести переговоры с президентами Джорджем Бушем и Франсуа Миттераном, с федеральным канцлером Гельмутом Колем, с бывшим премьером Британии Маргарет Тэтчер и с действующим Джоном Мейджором. Но этим Собчак не ограничивается. По всему городу создаются малые пекарни, торговые предприятия, в которые оперативно доставляли бартерное зерно. Пекарни смогли обеспечить город продовольствием. Из-за конкуренции между пекарнями в ту зиму в Петербурге были самые низкие цены на хлеб в России. Как и безработица, она тоже была самая низкая. Оборонные предприятия быстро перепрофилировали на выпуск гражданской продукции. Город отменяет талоны на продовольствие одним из первых. Все годы мэрства Собчак строит новую жизнь, возрождая город. Он способствует развитию туризма, пропагандируя образ Петербурга как культурной столицы России. Чтобы наладить связи с культурной элитой и бизнесом, Собчак часто бывает на светских мероприятиях. Что переживающим потрясение за потрясением горожанам не нравится. Освобожденные от цензуры СМИ критикуют Собчака за роскошный образ жизни. Петербуржцы разочаровываются в мэре. Его рейтинг, как и у всех демократов в начале 90-х, падает. Раздел новой Конституции, посвященный правам и свободам человека и гражданина, был интегрирован в том числе из версии Анатолия Собчака и известного советского юриста Сергея Алексеева. Но были и отличия. Например, по версии Собчака-Алексеева максимальный возраст президента ограничивался 65 годами, хотя слово «подряд» в той версии уже было. Да и срок был больше – 5 лет. Также в варианте Собчака-Алексеева отменена смертная казнь. Однако стиль управления самого Анатолия Собчака был весьма авторитарным, а характер его чересчур импульсивным, что для ведения городских дел не очень подходит. Поэтому Собчак пришел к интересному решению проблемы. Рядом с ним всегда находился его антипод Владимир Путин. Он был, по сути, соправителем Собчака и полностью обязан тому своим высоким положением. Путин при Собчаке был этаким серым кардиналом, вошел в ближний круг Собчака, их семьи дружили. Одной из главных проблем Петербурга 90-х был уровень преступности. Высокий даже по меркам того времени. Крупнейший морской порт в России привлекал криминальных авторитетов. До Собчака доходила информация, что его зам замешан в криминальных делах. А однажды Марина Салье, депутат Ленсовета, обвинила мэрию в том, что бартерные продукты, за которые отвечал Путин, не доходят до города. Собчак по этому поводу ничего не предпринял. К середине 90-х Собчак, хоть и потерял часть рейтинга, но своим существованием раздражал силовиков из предвыборного штаба Ельцина. Они считали, что у Собчака могут быть президентские амбиции. Тот был по натуре индивидуалистом, противопоставлял Москве Санкт-Петербург, что раздражало Кремль. В конце 95-го Собчак настойчиво уговаривает Ельцина не идти на второй срок, так как рейтинг того низкий, а здоровье подорвано. Он советует найти другого кандидата от демократов. Конечно же, Ельцин не слушает. Мало того, теперь он отчетливо видит в Собчаке конкурента. Борис Ельцин идет на выборы президента. Анатолий Собчак баллотируется на пост губернатора Санкт-Петербурга. Главой его предвыборного штаба становится Путин. Силовой блок правительства из окружения Ельцина решает избавиться от Собчака. Они уговаривают Владимира Яковлева, заместителя Собчака, выдвигаться против своего же начальника. Уверенный в своей победе Собчак практически не ведет кампанию, как не вел ее в 91-м. Но то время прошло. Обещания в стиле «наш город вновь станет окном в Европу» вызывали раздражение у жителей. Владимир Яковлев же, наоборот, примерил образ опытного хозяйственника. Хотя Собчак уверен в своей победе, он проигрывает во втором туре, набирая 45,8% голосов против 47,5% Яковлева. Анатолию Собчаку не хватило менее 30 тысяч голосов для победы. Тем временем травля набирала обороты. Генпрокуратура продолжала искать на него компромат. Собчак вновь начал преподавать в ЛГУ, но его окружение постоянно находилось под следствием. В 1997 году в прокуратуру вызывают и самого Собчака. Его допрашивают. У него случается инфаркт. Его госпитализируют. На врачей оказывают давление неизвестные. Физическое выживание Собчака в этих условиях было под вопросом. На помощь бывшему начальнику приходит Путин. Он тогда уже был замом главы администрации президента.
Путин организует тайный вывоз Собчака из питерской клиники и отправляет того в Париж. Там Собчаку должны сделать операцию на сердце. 7 ноября 1997 года побег осуществляется. Все проходит гладко. Анатолий Собчак остается во Франции преподавать в Сорбонне. В 1998 году Генпрокуратура возбуждает уголовное дело против Собчака по статьям взятка и злоупотребление должностными полномочиями. В 1999 году дело закрывают за отсутствием состава преступления. Прокуратуре так и не удалось найти доказательств. 12 июня 1999 года Собчак возвращается в Петербург. Путин в это время был директором ФСБ и возможным преемником Ельцина. Собчака триумфально встречают сторонники и журналисты. Первым делом он отправляется на берега Невы и кладет цветы на могилу известной правозащитницы и своей соратницы Галины Старовойтовой, убитой в Петербурге в ноябре 1998-го. Собчак считает своим долгом помочь Путину в предвыборной кампании. Он ездит по стране и агитирует за своего бывшего зама. Пробует вернуться в парламент, но опять проигрывает выборы. В ночь с 19 на 20 февраля 2000 года Анатолий Собчак умирает в Светлогорске во время предвыборной поездки в рамках путинской кампании. Причина смерти, согласно официальному заключению, острая сердечная недостаточность. Анатолий Александрович Собчак уходит из жизни на закате эпохи романтиков-демократов, когда социальный запрос был уже не на свободу, а на стабильность. Новый социальный заказ предстоит исполнять его бывшему первому заму. И мы уже знаем, чем это обернется. Все то, против чего последовательно выступал Анатолий Собчак, сегодня стало частью нашей жизни. Ведь Собчак, человек, которого вроде бы уважали и Путин, и Медведев, всегда говорил: главная ценность – человек, а государство должно человека обслуживать. До завтра. Знайте, что сегодня пытаются перечеркнуть наше с вами будущее и будущее наших с вами детей и внуков. Не позволим группке заговорщиков, оторвавшихся от народа и заботящихся только о своих собственных привилегиях, о своем собственном положении, не позволим им еще раз повернуть страну вспять. А обращаясь к военнослужащим, я хотел бы сказать следующее. Солдаты, офицеры и генералы, вы должны сегодня принять для себя решение, во имя чего вы будете действовать. Во имя собственного народа и собственного будущего или во имя сохранения тех дач, личных самолетов и других привилегий, за которые так цепляется сегодня уходящая в прошлое партийная номенклатура и некоторые генералы и руководители нашего Министерства обороны.